убедиться, что ремень безопасности застегнут и затянут. Спинка кресла в вертикальном положении. Столик убран, подоконники опущены. Благодарим за внимание. Ladies and gentlemen, we are now ready for landing. Pasayla legal Самолет. Burada gidiyor. Pasaydı. Pasaydı Дамы и господа, добро пожаловать в Ош. Температура воздуха плюс 22 градуса. Местное время 16 часов 30